3 незаменимых решений в ванной. Первое. Если вы любите мыть волосы вниз Это головой природный или у вас дар. дети, то лучшее решение – это ниша для ног под ванной. Мало того, что это реально удобно, так если еще и пустить подсветку, то создается эффект парящей ванны. Второе. Розетки в шкафу. Это удобнее, чем ставить зубную щетку в зарядке в спальне. А еще провод от фена не будет болтаться по всей ванной. Третье. Зеркало без запотевания. После душа не придется хвататься за тряпку и пытаться вытереть влагу, чтобы сделать бьюти-процедуру. Система простая, как и у теплых полов. Ставь плюс в комментариях, если хочешь рассчитать стоимость твоего ремонта.